Вот все снимаю. Капец. Сними сейчас сам. Зоопарк в KFC. Воробей. Он тащить не может. А курятину будут, нет? Своих родственников будут есть? Вот прикинь. Такая толпа. С соусом. Надо с соусом. Соусом мне не нравится. Они любят они с соусом. Вот здесь другой воруют уже. Смотри, с другой стороны. Картошку воруют.